У апельсина срезаю крышечку. Центр, где находятся все перепонки, аккуратно вырезаю ножом, а мякоть слегка разминаю, чтобы начал выделяться сок. Теперь в центр добавляю измельченный зубчик чеснока, немного меда и еще молотый перец чили. Накрываю апельсин сверху крышечкой и даю настояться 2-2,5 часа. После содержимое апельсина хорошенько прожимаю и процеживаю. Получается вкусный, согревающий, натуральный сироп от кашля.